Господу рады вас видеть, братья и сестры. Еще раз, слава Богу, приветствую вас сегодня в Доме Божьем, в Доме молитвы, слава Богу. Мы сегодня собрались здесь, аллилуйя, и мы знаем все, что мы собрались, что мы всегда собираемся, что прославлять нашего Бога, поклоняться нашему Богу, да? Мы собираемся не зря, мы собираемся во имя Его. Кого? Господа нашего. Аллилуйя. И это прекрасно, что Он нас собирает. Аллилуйя. Мы верны, верны Ему. Аминь. Аминь. Слава Богу. И знаете, аллилуйя. Сегодня также у нас будет причастие. Это святое, святое действие. И это мы будем вспоминать о том, что наш Иисус не зря пошел на крест не зря пролил свою святую кровь. Не зря страдал. Не зря. Мы сегодня вспоминаем о нем. Но я вам скажу, знаете, так. Мы должны вспоминать и помнить каждый свой день, прожитый на этой земле. Не забывать об этом. Кто пострадал? Он. Кто? Иисус Христос. Кто пролил свою святую кровь? Он. Благодаря Ему мы что? имеем жизнь. И жизнь вечную. Кому? Иисусу Христу. И я думаю, это самое главное для нас. Бо Он есть ходатай перед кем? Перед Отцом. Аллилуйя. И я верю, когда мы дойдем туда, в небесный город, Иерусалим, аллилуйя, на небесах, то мы встретимся там с Иисусом Христом. Аллилуйя. И он нас будет, наверное, приветствовать там. Аллилуйя, говорит. аллилуйя, рад тебя видеть. Слава Богу, как мы сегодня рады каждого видеть, знаете. Слава нашему Богу. И перед молитвой я хотел бы зачитать Слово Божье. Давайте с вами откроем Колоссянам, 3, 3 глава. И зачитаем один стих, 16 стих. Давайте откроем. Коло... Колосяна, 3 глава, 16 стих, 11 стих. А, и 17, да. Я одену очки. Слово Христово да вселяется в вас обильно. Со всякой премудростью научайте и вразумляйте друг друга псалмами, славословиями и духовными песнями. Бог, благодати, воспевая в сердцах ваших Господа. И все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа. Благодаря через Него Бога Отца. Аллилуйя. Слава нашему Богу. Слава за то, что, что Господь Иисус Христос, Он есть, Он был, Он есть, и он будет вечность. Аллилуйя. Благодаря ему только мы имеем спасение. И здесь сказал, благодаря. Благодар, и делайте все во имя Господа Иисуса Христа. Благодаря через него кого Отца. Бог кто послал на землю? Отец кого? Сына своего. Для чего? Для того чтобы мы имели жизнь. Имели жизнь вечную. Аллилуйя. И здесь, на этой земле, Он послал, кто верует в Меня, тот спасен будет. Аллилуйя. И здесь, на этой земле, мы знаем, что у нас есть кто? Покровитель кто? Иисус Христос. Аллилуйя. Кто защитник? Иисус Христос. Кто работодатель? Иисус Христос. Аллилуйя. Аллилуйя. Кто благословляет Иисус Христос? Через кого? Через братьев, через сестер, через свое слово. Он сказал, слово Христово да вселяется в вас обильно. Он сказал, обильно вселяется слово Божье Христово. Аллилуйя. Обильно. Вот что чтобы оно пребывало в нас. Вот здесь, чтобы мы были наполнены Словом Божьим. Аллилуйя. Слава нашему Богу. Давайте поднимемся на наши ноги. Аллилуйя. Кто не может, может сидеть. Ничего страшного. Самое главное для Господа мы знаем, что сердце наше. Богу наше сердце. Аллилуйя. И Он видит сегодня каждое сердце стоящего вот здесь. Аллилуйя. Давайте помолимся и призовем меня Господь. Господь,